Голос каждого должен быть услышан. 26 марта в информационном центре при Севастопольской городской избирательной комиссии прошла видеоконференция с руководством Центра избиркома. Перед чиновниками стоит один из важнейших вопросов – обеспечение избирательного права для людей с ограниченными физическими возможностями. При городской избирательной комиссии создана рабочая группа по взаимодействию с общественными организациями инвалидов. Речь идет о программах, программах принимаемых на уровне Центральной избирательной комиссии и программах принимаемых на уровне города Севастополя, связанные с использованием и обеспечением пандусов, значит, обеспечением лиц для лиц в день голосования колясочников и так далее. Особое внимание Севастопольской городской избирательной комиссии обращается на, на лиц, которые не имеют возможности проголосовать в день голосования на избирательном участке. Напомню, что 13 сентября 2015 года состоятся вторые выборы в российском Севастополе до выборы в муниципальные образования.